Srila Gopala Krishna Goswami Bhagavatpada ki. Hare Krishna. Hare Krishna. Have to say that today we are starting on time. Сегодня мы начинаем вовремя. Usually it's a little late, but today we made it in time. Обычно у нас мы опаздывали, но сегодня мы начинаем вовремя. We hope your prasadam is going to be ready in time. Мы надеемся также, что просад будет вовремя. But still, there is. It takes time to move everybody out. The short kirtan, and then go on with our discussion. Сейчас мы споем небольшой киртан и затем продолжим наше обсуждение. Gopi Janabala Bhai
Jai Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada.
Прабхупада, Джай Прабхупада. Jai Gauranitai, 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 Jai Gauranitai. Hari Ba, Hari Ba, Hari Ba, Hari Ba. Vishnu Pad Paramahansa Prabhu Jagacharya Sutala Sutala Sri Shimad Vijayan Krishna Vee Chanamala Bhakti Vilanda Swami Shila Prabhupada Maharaj Ki Hare Krishna. It's okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we're going to continue with our discussion on Lord Chaitanya's instructions to. Итак, мы продолжим описывать наставления Господа Чайтаньи кому? Rupa and Sanatan. Рупе и Санатане. So for the past 2 days, we've been discussing instructions to Rupa Goswami. Итак, прошлые 2 дня мы обсуждали наставления Господа Чайтаньи Рупи Госвами. And today also we'll discuss Lord Chaitanya's instruction to Rupa Goswami. Сегодня также мы будем обсуждать наставления Господа Чайтаньи Рупи Госвами. And from tomorrow we'll start discussions to Sanatan Goswami. И с завтрашнего дня мы начнем обсуждать наставления Санатани Госвами. So before we start, we'll just offer our prayers. Obeisances to the spiritual master. Om Agyanti Mirandasya Gyananjana Shalakya Chakshur Adminitan Yena Tasvai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadadi Swapadantikam Bandeham Shri Guru Shri Uta Padakamlan Shri Gurun Vaishnavamsta Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Ragunatanvitam Tam Sajevam Sadvetam Savadhutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Dalita Shri Vishakhan Vitamsta He Krishna Karuna Sindho Dhinabandhu Jagatpate Gopeshwa Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gorangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Suti Devi Pranamami Hari Priye Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivashali Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So as usual we will start with some pastime of Chaitanya Mahaprabhu. Как обычно, мы начнем с описания одной из игр Господа Чайтаньи Махапрабху. We have described to you Lord Chaitanya's pastimes in his childhood and youth
in the previous two days. На прошлых двух лекциях мы описывали игры Господа Читания в детстве и в юности. Today we'll describe one or two more pastimes before we go on to the philosophy. И сегодня мы обсудим еще пару игр перед тем, как мы начнем обсуждать саму философию. So Chaitanya Mahaprabhu took sannyas at the young age of 24. Господь Чайтанья Махапрабху принял саньясу в возрасте 24 лет. Once Chaitanya Mahaprabhu was singing the names of Gopi, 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 Gopi. Однажды Чайтанья Махапрабху воспевал имена Гопи, он повторял Гопи, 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 Гопи. There was a Sanskrit scholar who heard him chant that. И один пандит, знаток санскрита, услышал, как Господь Чайтанья воспевает это. He said, "What is this Gopi, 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 Gopi?" И он сказал, что ты повторяешь Гопи, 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 Гопи. So Lord Chaitanya chased that Sanskrit pandit, and eventually went into a crowd of thousand Sanskrit pandits. Господь Чайтанья прогнал этого знатока санскрита и он пришел в то место, где были тысячи таких пандитов, знатоков санскрита. And then all these pandits came with a stick to fight with Chaitanya Mahaprabhu. И все эти пандиты пришли с палками, чтобы побить Чайтанью Махапрабху. Of course, at that time he was known as Nimai Pandit. В то время его называли Nimai Pandit. So Chaitanya Mahaprabhu, so Nimai began to reflect on his mission. И Nimai стал задумываться о своей миссии. Which was to save conditioned souls. Которая заключалась в том, чтобы спасти обусловленные души. So he decided to take sannyas. Поэтому он решил принять саньясу. Because in India, a sannyasi is automatically respected. Потому что в Индии все выражают почтение саньясе. Even these bogus sannyasis, they get respected. Даже таких ложных саньяси и тех уважают. So he took sannyas. Поэтому он принял саньясу. Now after taking, his mother was very unhappy when he took sannyas. И когда Господь Чайтанья принял саньясу, его мать была очень несчастлива. His mother wanted Lord Chaitanya initially after sannyas wanted to go and stay in Vrindavan. Господь Чайтанья изначально планировал сразу после принятия саньясу отправиться во Вриндаван и жить там. But his mother wanted him to stay in Jagannath Puri. Но его мать хотела, чтобы он жил в Джагнатхапуре. Because so that she could get regular news about her son. Для того, чтобы она могла регулярно получать новости о своем сыне. So, as a sannyasi, Lord Chaitanya started traveling. И Господь Чайтанья начал путешествовать, как обычно делают саньяси. He came to Jagannath Puri. И он пришел в Джагнатхапури. All of you know Jagannath Puri? Все вы знаете Джагнатхапури. Да? So he came to Jagannath Puri to have darshan of Lord Jagannath. Итак, он пришел в Джагнатхапури, чтобы получить даршан Господа Джаганатхи. Lord Chaitanya was playing the role of a devotee and he appeared in the mood of Radharani. Господь Чайтанья играл роль преданного и он явился в умонастроении Шримати Радхарани. When he came to Jagannath Puri, he met a very prominent devotee called Vasudeva Sarvabhava Bhattacharya. Когда Господь Чайтанья пришел в Джагнатхапури, он встретил великого преданного Сарвабхаума Бхаттачарью. His full name was Vasudeva Sarvabhauma Bhattacharya. Его полное имя было Васудева Сарвабхаума Бхаттачарья. He was almost 80 years of age. Ему было почти 80 лет. Almost equal to being Chaitanya Mahaprabhu's grandfather. Он был того же возраста практически, что и дед Чайтанья Махапрабху. He had started a Sanskrit school in Navadvip, but then he was thrown out of Navadvip by Nawab Hussain Shah, the Brahmin ruler. В свое время у него была санскритская школа в Навадвипе, но затем его прогнал из Навадвипа Наваб Хусейн Шах, который правил там. So he left Navadvip and came to Jagannath Puri. И он ушел из Навадвипа и пришел в Джагнатхапури. So when he came to Jagannath Puri, Lord Chaitanya went straight
to Lord Jagannath's temple. He saw Lord Jagannath's brother Balaram, and he couldn't even pronounce the word Jagannath. He said, Jaga, Jaga, Jaga. And he fainted. He became unconscious. И когда Господь Читания пришел в Джаганатхапури, он сразу же пошел в храм Джаганатхи, чтобы получить его даршан. Когда он увидел Господа Джаганатху и его брата Баладеву, он не мог даже выговорить имя Джаганатхи, он повторял только Джага, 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 и сразу же упал в обморок. He was in so much ecstasy that he couldn't pronounce Jagannath. He just said Jaga, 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 and he became unconscious. Он был в таком экстазе, когда увидел Господа Джаганатху, что не мог даже произнести имя Господа Джаганатхи, он произнес только Джага, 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 и упал без сознания. So all the temple officials, they got very worried when they saw this handsome man lying unconscious in the temple. И все служители храма, все служители Джаганатхи очень забеспокоились, когда увидели вот это, увидели молодого красивого человека, который упал без сознания. So he saw, they called Sarvabhauma Bhattacharya. И они позвали Сарвабхаума Бхаттачарья. Sarvabhauma Bhattacharya felt his pulse, his heart, his different parts of his body, and he saw, oh, this man is dead. Сарвабхаума Бхаттачарья потрогал пульс, послушал сердце, дотронулся разных частей тела Господа Читания и сказал, этот человек умер. But then he put some cotton on his nose, and he saw the cotton was moving. Но затем он поднес вату к носу Господа Читания и увидел, что есть дыхание, что он дышит. The Bhattacharya knew that many people make a show of spiritual ecstasy by artificially fainting. Бхаттачарья знал, что многие люди притворяются очень продвинутыми и падают в такой показной экстаз, теряя как бы понарошку сознание. But when he saw the cotton swab moving, he could understand, yes, this man is in real ecstasy of love of God. Но в этом случае Сарвабхаума Бхаттачарья, когда он поднес эту вату к носу Господа Читания, увидел, что есть очень слабое дыхание, он понял, что это истинное проявление любви к Богу, что это истинный экстаз. He tried to wake up Lord Chaitanya. Он попытался разбудить Господа Читания, привести его в чувство. But Lord Chaitanya would not get up. Но Господь Читания не приходил в чувство. And then came Nityananda looking for Lord Chaitanya. И затем пришел Нитянанда, который искал Господа Чайтанью. Nityananda came to the temple of Jagannath and said, "Hey, did you see a handsome man chanting and dancing?" Он зашел в храм Джаганатхи и сказал, "Вы видели здесь молодого красивого человека, который пел и танцевал?" The gatekeeper said, "Yes, one man had come, but he was unconscious. So he had been taken to the house of Sarvabhauma Bhattacharya." И стражник у ворот сказал, что да, здесь был один такой человек, но он потерял сознание, его отнесли в дом Сарвабхаума Бхаттачарьи. So they at once knew this must be Chaitanya Mahaprabhu. И все преданные Господа Читания сразу поняли, что это Господь, это речь идет о Господе Читании. So they came running to Sarvabhauma Bhattacharya's house. Поэтому они сразу же побежали в дом Сарвабхаума Бхаттачарьи. And Nityananda Prabhu knew how to bring Chaitanya Mahaprabhu to consciousness. И Нитянанда Прабху знал, как привести Господа Чайтанью в чувство. What did he do? Что он стал делать? They did Харинам Киртан. Они стали проводить Харинам Киртан. And as soon as they did Киртан, Chaitanya Mahaprabhu came back to consciousness. И как только начался Киртан, Чайтанья Махапрабху сразу же вернулся в чувство. Sarvabhauma Bhattacharya has a brother-in-law called Gopinatha Acharya. У Сарвабхаумы Бхаттачарьи был шурин, которого звали Гопинатха Ачарья. He knew that Chaitanya Mahaprabhu was none else but the incarnation of God that was predicted for Kali Yuga. И он знал, что Господь Чайтанья — это воплощение Господа, явление которого предсказано в Кали Югу. But Sarvabhauma Bhattacharya would say, "You're crazy. This man is not God. He's a handsome man and looks pious, but not God."
И когда Сарвабхаума Бхаттачарья слышал об этом, он говорил: «Да ты с ума сошел! Этот человек не Бог. Он может быть красивый и вроде такой благочестивый, но уж точно не Бог». Сарвабхаума Бхаттачарья was attracted to Chaitanya Mahaprabhu. He said, "He's like my grandson." So he got attached to him. Сарвабхаума Бхаттачарья чувствовал влечение к Чайтанья Махапрабху. Он говорил, что он мне как внук, и поэтому он испытывал к нему некоторые нежные чувства. So he said, "I want you to listen to the Vedanta." Поэтому он сказал Господу Чайтанья: "Я хочу, чтобы ты выслушал Веданту от меня." Because you're a young sannyasi, you should be educated about the goal of life. Он сказал ему, что поскольку ты молодой саньяси еще, тебе надо получить знания о цели жизни, ты должен получить образование. So for 7 days and nights, Chaitanya Mahaprabhu heard the Vedanta's explanation from Sarvabhauma Bhattacharya. И 7 дней и ночей Господь Чайтанья слушал объяснение Веданты от Сарвабхаумы Бхаттачарьи. But Chaitanya Mahaprabhu didn't say one word for 7 days. Но за 7 дней Господь Чайтанья не произнес ни одного слова. Can you devotees live with someone for 7 days without saying a word? Вы преданные можете прожить с кем-то 7 дней и ни разу не произнести ни одного слова? We are so impatient. We don't even let the other person finish his talk, and we are ready to cut in. Мы такие нетерпеливые, что мы даже иногда не дожидаемся, пока наш собеседник закончит говорить, и мы начинаем уже прерывать его и сами что-то говорить. Правда? Lord Chaitanya didn't say one word for 7 days and nights. Но Господь Чайтанья в течение 7 дней и ночей не говорил ни одного слова. So on the 8th day, Сарвабхаума Бхаттачарья said, "Young man, are you understanding what I'm speaking?" И через 7 дней Сарвабхаума Бхаттачарья сказал: "Молодой человек, вы вообще понимаете, что я говорю?" You haven't said one word about my explanation or asked me any questions. Вы ни одного слова не произнесли насчет моих объяснений, насчет комментариев. Then Lord Chaitanya said, "Yes, I'm a fool." И тогда Господь Чайтанья сказал: "Да, я глупец." But if you want me to explain, I will explain. Но если ты хочешь, чтобы я объяснил тебе, ответил тебе на твой вопрос, я отвечу. He said that the Vedanta is as clear as the sun. Он сказал, что сама по себе Веданта ясна как солнце. And you have covered it with a cloud of speculation. Но ты скрыл ее облаком измышлений. You have hidden the real meaning of the Vedanta with your speculation and interpretation and word jugglery. Ты покрыл истинный смысл Веданты облаком своих измышлений, интерпретаций и просто игрой слов. So Sarvabhauma Bhattacharya said, "Okay, then you explain to me the meaning of Vedanta." Тогда Сарвабхаума Бхаттачарья сказал: "Ну хорошо, тогда ты мне объясни смысл Веданты." Then he gave the explanation. И тогда Господь Чайтанья объяснил ему. So Sarvabhauma Bhattacharya was very impressed by Lord Chaitanya's simple explanation. И простое объяснение Господа Чайтаньи очень поразило Сарвабхауму Бхаттачарью. He said, "There's nothing wonderful in my explanation. The Vedanta preaches surrender to Krishna, the supreme personality of Godhead." Господь Чайтанья сказал, что в этой философии нет ничего сложного. Веданта проповедует, что необходимо предаться Кришне, верховной личности Бога. Then Lord Chaitanya explained a key verse from the Bhagavatam, which is known as the Atma Rama verse. И затем Господь Чайтанья описал ключевой стих из Бхагаватам, который называют стих Атма Рама. First he said, "You explain, Sarvabhauma." Сначала он попросил Сарвабхауму объяснить этот стих. So Sarvabhauma explained the Atma Rama verse in 9 different ways. И Сарвабхауму объяснил этот стих 9 способами разными. And then Chaitanya Mahaprabhu explained it. И затем Чайтанья Махапрабху объяснил этот стих. He explained it in 64 different ways without even touching any of the 9 ways that Sarvabhauma had explained. И Господь Чайтанья тогда объяснил этот стих 64 способами, не касаясь ни одного из объяснений, которые давал Сарвабхаума Бхаттачарья. So, Сарвабхаума was so impressed,
He said none else but God could have done this. И Сарабхан Бхаттачарья был так потрясен, что он сказал, что никто иной, кроме Бога, не способен на это. So he fell at the feet of Chaitanya Mahaprabhu. Поэтому он припал к стопам Чайтаньи Махапрабху. And surrendered. И предался ему. And then what did Chaitanya Mahaprabhu do? И что сделал после этого Чайтанья Махапрабху? Embrace. No. He showed his Satbhuj form. Он явил свою форму Шатбуджу. Satbhuj is the six-handed form of the Lord. Шатбуджа это шестирукая форма Господа. Two arms that reveal the flute, the playing of the flute by Krishna. Две руки играют на флейте, держат флейту. Это руки, которые олицетворяют Кришну. Two arms that carry the bow and arrow of Lord Ramachandra. Две руки в двух руках, в других руках он держит лук и стрелы. Эти руки олицетворяют Господа Рамачандру. And two arms that carry the water pot and the danda of sannyas of Chaitanya Mahaprabhu. И две руки олицетворяют Чайтанью Махапрабху или саньяси, и поэтому в них он держал сосуд для воды и данду, посох саньяси. And then finally, he revealed his two-handed form of Lord Krishna. И затем, в конце концов, Господь Чайтанья явил Сарабхаме Бхаттачарье свою форму Кришны, изначальную форму Кришны. Сарабхаме Бхаттачарье was so lucky that he saw the form of Krishna, that within minutes he composed 108 verses glorifying Chaitanya Mahaprabhu as the Supreme Personality of Godhead. Сарабхаме Бхаттачарье, ему очень повезло, что он увидел эту форму Кришны, поэтому в великом экстазе за несколько минут он написал 108 стихов, прославляющих Господа Чайтанью как Верховную Личность Бога. So this was Chaitanya Mahaprabhu's pastime. This was Chaitanya Mahaprabhu's pastime with Sarvabhauma Bhattacharya. И это лила Господа Чайтанья Сарвабхаумой Бхаттачарьи. There's another story here about Sarvabhauma Bhattacharya and his son-in-law and Chaitanya Mahaprabhu, but we'll keep that for tomorrow. Есть еще одна история про Сарвабхаума Бхаттачарью, Чайтанью Махапрабху и зятя Сарвабхаума Бхаттачарьи, но эта история на завтра останется. Okay? This was a little long story. Это немного длинная история была. But it's one of the most important stories of Chaitanya Charitamrita. Но это одна из самых важных историй Чайтаньи Чаритамриты. And the 108 verses that Sarvabhauma Bhattacharya composed in glorifying Lord Chaitanya are so sweet. И эти стихи, 108 стихов, которые написал Сарвабхаума Бхаттачарья, прославляя Господа Чайтанью, они очень сладостные. So we'll go on to Lord Chaitanya's instructions to Sanatana Goswami, to Rupa Goswami. Итак, мы продолжаем обсуждать наставления Господа Чайтаньи Рупе Госвами. We'll tell you one small pastime of Rupa Goswami quickly. И сейчас мы быстро расскажем вам небольшую игру, связанную с Рупой Госвами. Rupa Goswami had gone to Vrindavan, where he met a devotee called Subhuti Roy. Rupa Goswami отправился во Вриндаван, где он встретился с преданным, которого звали Субудхи Рой. Subhuti Roy at one time was a very big landlord in Bengal. В свое время Субудхи Рой был очень крупным землевладельцем в Бенгалии. And as fortune would have it, the president, the Nawab Hussein Shah, was a servant in his house. И по воле судьбы в свое время Наваб Хусейн Шах был слугой в доме Субудхи Роя. So one day, Nawab Subhuti Roy had hit Nawab Hussein Shah, who was a servant, with a cane, and it left a mark on his body, on his back. И однажды, когда Наваб Хусейн Шах еще был слугой Субудхи Роя, тот высек его плечи, и поэтому на спине у этого Наваб Хусейн Шаха остались шрамы от этого. So one day, the Nawab Hussein Shah's wife saw that mark and said, "Hey, who put that mark on your back?" И однажды жена Наваб Хусейн Шаха увидела у него на спине вот этот шрам, и она сказала, кто осмелился сделать это? So the Nawab said, "When I was young and poor,
of the servant of the house of Subhuti Roy. И тогда Наваб Хусейн Шах сказал, когда я был еще совсем молодым и бедным, я был слугой в доме Субудхи Роя. And one day, for a mistake I committed, he came to me on my back. И однажды за совершенную ошибку он высек меня. So the wife said, "Now you are the king. Kill this man. How dare he hit you when you were young?" И жена сказала: "Ну теперь же ты царь. Убей этого человека. Как он посмел ударить тебя в то время?" Наваб Хусейн Шах said, "I can't kill him. He took care of me like a child when I was young. How can I kill him? Please, don't tell me to do that." И Наваб Хусейн Шах сказал: "Но я не могу убить его. Когда я был молод, он заботился обо мне как о своем ребенке. Как же я могу убить его?" Okay. I'll make him an outcast from Hinduism. Тогда жена его сказала: "Ну хорошо, но по крайней мере сделай его неприкасаемым, сделай так, чтобы он перестал быть индуистом." Those are the society of the very conservative. В то время общество было очень консервативным. So from his water pot, he took some water and sprinkled it on Subhuti Roy's head. И поэтому Наваб Хусейн взял немного воды из своего сосуда и брызнул на Субудхи Роя. So at once Subhuti Roy became a Muslim. И таким образом he was an outcast. В одно мгновение Субудхи Рай стал мусульманином, и он стал считаться неприкасаемым. So he went to Varanasi. И он отправился в Варанаси. He asked the Mayavadi Sneha, "What should I do? I've become an outcast. I've become a Muslim now." И он спросил у саньяси Майавади, что мне делать? Я стал неприкасаемым. Я теперь в никаст. Как мне исправить эту ситуацию? They said, "Drink burning, boiling hot ghee and commit suicide." И эти Майавади сказали, что ты должен выпить раскаленное кипящее ги и таким образом совершить самоубийство. So in the meantime, Chaitanya Mahaprabhu arrived in Varanasi. И как раз в это время Господь Чайтанья Махапрабху пришел в Варанаси. So Subhuti Roy asked him, "What should I do?" И Субудхи Рой спросил у него, что мне делать. He said, "The Mayavadis are saying I should commit suicide." А он сказал, что Майявади советуют мне совершить самоубийство. Chaitanya Mahaprabhu said, "Don't commit suicide." И Чайтанья Махапрабху сказал, не нужно совершать самоубийство. Go to Vrindavan and roll on the ground and chant Hare Krishna. Он сказал ему, отправляйся в Вриндаван, катайся в пыли Вриндавана и пой Хари Кришна. And that will eradicate all sins. И это избавит тебя от всех твоих грехов. So Rupa Goswami met Subhuti Roy in Vrindavan. Итак, Рупа Госвами встретился с Субудхи Роем в Вриндаване. And then Subhuti Roy took him to all the 12 forests of Vrindavan. И Субудхи Рой провел его по всем 12 лесам Вриндавана. Okay? That's enough stories for today. Ну вот, истории уже достаточно на сегодня. So, Chaitanya Mahaprabhu explained yesterday to Rupa how the tree of seed of devotional service, when it gets watered, it grows taller and taller, crosses the Braja River, and takes shelter at the lotus feet of Lord Shri Krishna and Loka Vrindavan. Итак, вчера мы уже говорили о том, что Господь Чайтанья объяснял Рупе Госвами, как растение преданного служения при поливе растет и постепенно вырастает за пределы материальной вселенной и достигает Голока Вриндаваны, где принимает прибежище у лотосных стоп Кришны. You remember that? Вы помните это? But there's one danger which can cause the tree not to grow. Но есть одна опасность, которая может помешать росту этого дерева. And what is that danger? И в чем эта опасность? Vaishnava Aparad. Это Вайшнава Аппарат. So we'll read one verse from Chaitanya Charitamrita to you. И мы прочитаем вам один стих из Чайтанья Чаритамриты. Яди Вайшнава Прад Уте Хати Мата Упаде Вачине Тара Суки Апата. So please hear the translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Srila Prabhupada Ki. Пожалуйста, послушайте перевод и комментарии Его Божественной Милости Абай Чарнаравинды Бхактивиданты Свами Шрилы Прабхупады. Перевод. Если преданный совершает оскорбление,
наносит оскорбление стопам Вайшнава, развивая, культивируя, взращивая росток преданного служения в материальном мире, его оскорбление сравнивается с бешеным слоном, который вырывает с корнем этот росток и растаптывает его. Таким образом, листья ростка высыхают. Комментарий. Преданное служение человека усиливается в обществе Вайшнава. Тандера чарана сэви бхакта санивас джанаме джанаме хая эя вилас. Своим личным примером Наратам Дас Такур подчеркивает, что преданный должен всегда помнить, что он должен удовлетворять своих предыдущих ачарьев. Госвами представляют духовного учителя человека. Невозможно быть ачарьем, духовным учителем, не следуя строго ученической преемственности ачарьев. Тот, кто по-настоящему серьезен и хочет продвигаться в преданном служении, должен желать только одного – удовлетворить предыдущих ачарьев. Эйчая Гусани Яр Муитара Дас. Нужно всегда считать себя слугой слуги ачарьев. И думая таким образом, нужно жить в обществе вайшнавов. Однако, если человек думает, что он стал очень продвинутым и может жить отдельно от общества вайшнавов, и таким образом перестает выполнять и соблюдать регулирующие принципы из-за оскорблений вайшнава, его положение становится очень опасным. Оскорбление против святого имени объясняется в Адилиле в 8 главе, в 24 стихе. Отказавшись от регулирующих принципов и живя в соответствии с собственными капризами, то есть отказ от регулирующих принципов и жизнь в соответствии с собственными капризами сравнивается с бешеным слоном, который с силой вырывает с корнем бхактилату и разбивает ее, разламывает ее. Таким образом, бхактилата высыхает. Такое оскорбление особенно возникает, когда человек не выполняет наставления, а слушается наставлений духовного учителя. Это называется гуру авагия. Преданный поэтому должен быть очень осторожным, чтобы не совершать оскорблений против духовного учителя. Как только человек отклоняется от духовного учителя, начинается высыхание бхактилаты, и постепенно все листья высыхают. So, Chaitanya Mahaprabhu told Rupa Goswami that the seed of devotional service is guaranteed to grow taller and taller if you water the seed to the process of Shravana and Kirtana. Итак, Господь Чайтанья говорит Рупе Госвами, что семя преданного служения будет прорастет, этот росток преданного служения будет расти выше и выше, если вы будете поливать его с помощью Шраванам Киртанам. Shravanam Kirtanam is not only chanting and hearing the glories of, not only chanting and hearing the Hare Krishna mantra, but it also includes hearing and chanting the glories of the Lord, the recitation of Bhagavatam, Bhagavad Gita, etc. Шравнам Киртанам означает не просто повторение и слушание Хари Кришна Махамантры, но это также означает слушание и повторение славы Господа, чтение Шримад Бхагаватам, Бхагавад Гиты. Devotee is anxious to engage in Krishna Katha. Преданный стремится занимать себя обсуждением Кришна Катхи. And avoid праджалпа. И стремится избегать праджалпы или бессмысленных разговоров. Now one impediment on the devotional path is if you commit offenses. И одно из препятствий на пути преданного служения – это совершение оскорблений. And the example cited is a mad elephant that destroys a beautiful garden or devotional service. И это сравнивается с бешеным слоном. Эти оскорбления сравниваются с бешеным слоном, который растаптывает прекрасный сад преданного служения. You may have a beautiful garden, but if you let a mad elephant come in, everything's going to be uprooted. У вас может быть прекрасный сад, но если в него ворвется бешеный слон, то он все растопчет. You may have a very beautiful sitting room,
But he let the kids play over there, it all gets ruined. У вас может быть очень хорошая гостиная, но если вы опустите туда детей поиграть, то они могут там все поломать. Similarly, by committing Vaishnava prad, a spiritual life gets ruined. И подобным образом, если мы совершаем вайшнава парадхи, то это разрушает нашу духовную жизнь. There are many types of vaishnava prad. И существует много видов вайшнава парадхи или оскорблений вайшнава. Prabhupada in the Purport talks about offending the spiritual master. В комментарии Прабхупада говорит об оскорблении духовного учителя. The spiritual master is a representative of all the predecessor acharyas. Духовный учитель является представителем всех предыдущих ачарьев. And one should always think oneself as a servant of the servant. И нужно всегда считать себя слугой слуги. In material life, we love to be proud and pride ourselves as the best in every area. В материальном мире мы очень любим гордиться, и нам нравится считать себя лучшими во всех отношениях. But in spiritual life, it is best if we take a humble position and try to serve the Vaishnavas and take the dust from the feet. Но в духовной жизни самое лучшее – это занять смиренное положение и стараться служить Вайшнавам, принимая пыль с их стоп себе на голову. Притху Махарадж was an incarnation of Godhead. Притху Махарадж был воплощением Бога. He was a Shakta Vesha Avatar. Он был Шакти Авеша Аватарой. Притху Махарадж said, I want the dust for the feet of the Brahmanas and the Vaishnavas. И он сказал, что я хочу поместить пыль со стоп брахманов и вайшнавов себе на голову. The dust from their feet will cleanse my sinful reaction. Потому что пыль с их стоп освободит меня от всех последствий моей греховной деятельности. And create in me all desirable transcendental qualities. И разовьет во мне все желанные трансцендентные качества. So, Vaishnava Prad, as we said, is of various types. И как мы уже говорили, вайшнава апарадхи бывают разных видов. Basically, it's motivated by envy. Основная причина этих оскорблений – это зависть. One aspect of vaishnava prada is disobeying the instructions of the spiritual master. Один из аспектов вайшнава апарадхи – это ослушание духовного учителя, невыполнение его указаний. Another aspect of vaishnava prada is they're being disrespectful to other Vaishnavas. Другой аспект вайшнава апарадхи – это неуважительное отношение к другим вайшнавам. In the 10 offenses that we chant every morning in our temples, the first offense is vaishnava apradh, blaspheming those who have dedicated their lives for propagating the mission of the Lord. Среди 10 оскорблений святого имени, которые мы повторяем в храмах, первое – это оскорблять преданных, которые посвятили свою жизнь для распространения славы Господа. Do all of you know the 10 offenses? Все вы знаете эти 10 оскорблений? Да? Can I take a test? Можно провести такой экзамен небольшой? Да? Everyone's quiet, they don't want to test. Почему-то все молчат, никто не хочет такого экзамена. Okay. Okay. So the first is the apradh and Vaishnavas. Первое – это вайшнава апарадх. So vaishnava prad should be avoided. И необходимо всячески избегать оскорблений преданных вайшнава апарадх. Ultimately, vaishnava prad uproots your own devotional creeper. Потому что, в конце концов, вайшнава апарадха приводит к тому, что разрушается росток преданного служения. In our scriptures there are some examples to illustrate this point. И в наших писаниях есть примеры, которые иллюстрирует этот момент. One point we want to make before we get to the stories is, in the Chaitanya Charitamrita there's a statement that we may go on chanting for birth after birth, but we do go on committing offenses, then our spiritual creeper will be, then we will not develop love of God. Bahu janma kare yadi shravana kirtana tabutana paya krishna pade prema dhana. You may chant birth after birth, but unless you avoid the offenses, you will not get Krishna prem. И перед тем, как мы упомянем эти истории,
опишем эти истории, я хочу сказать, что в читании Чаритамриты говорится, что человек может повторять святое имя многие жизни, но если он будет совершать эти оскорбления, то он не сможет развить любви к Богу. So Vaishnava Pran should be avoided. Поэтому необходимо всячески избегать Вайшнава Апарат. Yesterday we gave the story of Lord Chaitanya Mahaprabhu performed kirtan for 1 year in the house of Sri Vasacharya. Вчера мы рассказывали вам, что Чайтанья Махапрабху проводил киртаны каждый день, каждый вечер в доме Шри Васадхакуры в течение целого года. So, there was one Brahmin who was very envious that Sri Vasacharya is getting so much mercy from Chaitanya Mahaprabhu. И один брахман очень завидовал тому, что Шри Васачарья получает такую милость Господа Чайтанья Махапрабху. So he wanted to defame him. Поэтому он хотел опозорить его. Everyone was saying, see the fortune of Srivaj Thakur. Every day Chaitanya Mahaprabhu is coming with his associates and doing kirtan in his courtyard. Потому что все говорили, вы посмотрите, насколько удачлив Шриваш Тхакур. Каждый день Господь Чайтанья приходит со своими преданными в дом Шриваш Тхакура и проводит там киртан. So this Brahman was envious. И этот брахман очень сильно завидовал Шриваш Тхакуру. What did he do? И что же он сделал? He kept the paraphernalia for worshipping goddess Durga in front of his door. Он положил атрибуты для поклонения богине Дурге перед дверями Шриваша Тхакура. So in the morning, when Шриваш Тхакур opened his door, there he saw beer bottle, liquor bottle, and all the paraphernalia for worshiping goddess Durga. И когда утром Шриваш Тхакур открыл дверь своего дома, он увидел, что на пороге лежит то есть стоит бутылка с вином, еще какие-то другие атрибуты поклонения богине Дурге. So he said, neighbors, come here. И он стал говорить, соседи, идите сюда все. I want to reveal something to you. Я хочу вам кое-что открыть. I'm a devotee of Durga. Я преданный Дурге. Here's the proof. Вот доказательство это. I was never a devotee of Krishna. Я никогда не был преданным Кришне. I was just making a show. Это все было показное. The neighbor said, "No, you are a devotee of Krishna. This is the work of some crook." Но его соседи сказали, нет, мы знаем, что ты преданный Кришне. Это какой-то негодяй устроил. Some envious person has played a trick upon you. Какой-то завистник подстроил все это. So they cleaned everything with cow dung and urine. И они вычистили все это место коровьим навозом и мочой. This Brahmin later on got affected with a very severe disease. И позже этот брахман заболел холерой. Very serious disease. Это очень опасное заболевание. Once he met Chaitanya Mahaprabhu when he was going to the Ganga for his bath. И однажды он увидел, как Чайтанья Махапрабху идет к реке омываться, Ганге омываться. He begged Chaitanya Mahaprabhu for his forgiveness. И он попросил прощения у Господа Чайтанья Махапрабху. He refused to forgive him. Но Господь Чайтанья отказался простить его. He went on suffering. И этот человек продолжал страдать. Ultimately, he again went to Chaitanya Mahaprabhu years later. И через несколько лет он снова пришел к Чайтанья Махапрабху. He said, "I've suffered immensely." Он сказал, что я очень сильно страдал. Chaitanya Mahaprabhu said, "I can't forgive you, but if Srivas Thakur wants, he can." И Чайтанья Махапрабху сказал, что я не могу простить тебя, но если Шривас Тхакур хочет простить тебя, то тогда, то есть если он тебя простит, тогда и я тебя прощу также. So then he went back to Srivas Thakur. И поэтому этот брахман отправился к Шривас Тхакуру. And then he forgave him. И тот простил его. He embraced him. Он обнял его. And his disease was gone. И тот избавился от своей болезни. So this is one story of how the reaction for Vaishnava Prad is very severe. Это один пример тому, что последствия Вайшнава Апаратхи могут быть очень серьезными. Then there's another story. This is from the Bhagavatam. Есть еще другая история, она описана в Бхагаватам. In the Bhagavatam you read about how Durvasa Muni was envious of Amrish Maharaja's exalted position. В Бхагаватам описывается, как Дурваса Муни очень завидовал возвышенному положению
Махараджа Амбариша. Дурваса was invited for prasad. Махараджа Амбариша пригласил Дурвасу на прасад. Дурваса said, "Okay, let me take a bath." И Дурваса сказал, хорошо, но сначала я приму омовение. Sannyasis take 3 baths a day. Саньяси принимают омовение 3 раза в день. But when he went for his bath, he fell in trance. Но когда Дурваса Муни пошел принимать омовение, он впал в транс. Самришвараж, the time to break his fast was fast approaching. И как раз в этот момент уже приближалось время, когда Амбариша Махарадж должен был прервать пост. He didn't know what to do. И он не знал, что ему делать. He didn't want to eat without his gosti. Он не хотел есть без своего гостя. But the ghost, so he consulted the brahmanas. И поэтому он спросил у своих брахманов, что. Brahmanas said, "Okay, you can drink water." И брахманы сказали, ты можешь выпить воду. Drinking water is considered breaking fast and not breaking fast. Потому что если человек пьет воду, это считается одновременно и как то, что он прервал пост, и как то, что он не прервал его. So he drank water. Поэтому он выпил воду. Дурваса was a mystic yogi. Дурваса Муни был мистическим йогом. He knew at once that Amrish has broken his fast. Он сразу же понял, что Амбариша прервал свой пост. He said, "This king had the audacity to invite me for prasad and eat without waiting for me. I'll teach him a lesson." И он подумал, у этого царя хватило наглости пригласить меня на прасад и не дождавшись меня поесть, но я его проучу теперь. So as soon as he confronted Amrish, he produced a demon from his sika. И поэтому, как только он пришел к Махараджу Амбаришу, он сразу же вырвал волосы с шики, и из него возник демон. Can you, brahmacharis and grihasthas with sikas, produce a demon from your sika? Вот брахмачари и грихасти, у которых есть шики, могут сделать так, чтобы из своей шики создать демона? Можно? Нет. So, but Amrish Maharaj was unmoved. Но это никак не повлияло на Махараджа Амбаришу. Саве мана Кришна падала виндайо. His mind was fixed at the lotus feet of the Lord. Он был невозмутим, поскольку его ум был полностью сосредоточен на Господе. And what happened? И что произошло тогда? The Sudarshan chakra of the Lord was released. Господь выпустил свою Сударшану чакру. Chakra is a weapon, wheel, and Sudarshan means auspicious. Чакра это оружие Господа, его диск. Сударшана означает благоприятный. So soon, then the Sudarshan chakra started chasing. It started chasing Durvasa Muni. И Сударшана чакра стала преследовать Дурвасу Муни. Ultimately, Дурваса was able to reach the Lord. В конце концов, Дурваса достиг Господа. He begged forgiveness. И попросил прощения у него. But the Lord said, "I can't forgive you." Но Господь сказал, что я не могу простить тебя. My devotees are so dear; they reside in my heart, and I reside in their heart. Он сказал, что мои преданные так дороги мне, что я живу в их сердцах, а они живут в моем сердце. So ultimately, Durvasa came to Amrish. И поэтому Дурвасе пришлось прийти к Амбаришу и просить у него прощения. And what did Amrish do? И что сделал Амбариш? I'll teach you a lesson now. Сказал ли он, я проучу тебя? Is that what he said? Это он сказал. He gladly forgave. Он с радостью простил Дурвасу Муни. And then the two had prasad together. И они вместе поели прасад. So Vaishnava was very forgiving. Так что вайшнавы очень великодушны, они прощают всех. So you devotees in your dealings with each other should be very forgiving. Поэтому вы, общаясь друг с другом, преданные, то есть должны прощать друг друга, очень быть великодушны по отношению друг к другу. We don't believe in tit for tat. Мы не верим в философию зуб за зуб. An eye for an eye. Глаз за глаз. Yudhishthira Maharaj was so kind that after the battle of Kurukshetra, he offered a very magnanimous palace to live to Dhritarashtra. Yudhishthira Maharaj был настолько великодушным, что после битвы на Курукшетре он отдал Дритараштре великолепный дворец. Dhritarashtra tried his best to kill the Pandavas. Дритараштра изо всех сил пытался убить пандавов, не правда ли?
But in the battle of Kurukshetra, all his sons, grandsons, everyone died. Only Gandhari and he were left. Но в битве на Курукшетре погибли все его сыновья и внуки, и остался он один только остался со своей женой Гандхари. So after the battle, he could have said, "Now, Dhritarashtra, you are arrested." Sorry. After the battle, he could have easily said, "Dhritarashtra, now you are under arrest." Поэтому после битвы Махараджа Юдхиштхира мог вполне сказать, Дхритарашта, теперь ты будешь сидеть в тюрьме. Is that what he said? Но сказал ли так Юдхиштхира Махарадж? Да? No. He said, "My dear uncle, I'm very sorry that all your sons and grandsons have died." Он сказал, дорогой дядя, я очень сожалею о том, что погибли все твои дети и внуки. Please live in this palace. Пожалуйста, живи вот в этом дворце. So that's the forgiving nature of a devotee. Такова великодушная природа преданных. Once we had gone to a high school engagement with Srila Prabhupada. Однажды мы были на одной лекции, которую Шрила Прабхупада давал в одном колледже. This was in Canada. Это было в Канаде. In a Christian school. Это была одна христианская школа. So, after the lecture, as usual, Prabhupada would ask questions. И как обычно после лекции Прабхупада спросил, у кого есть вопросы. So one Indian gentleman severely insulted Prabhupada in the audience. И один индус, который был на лекции, встал и стал очень сильно оскорблять Прабхупаду. In front of everyone. При всех. So all devotees were so angry. И все преданные очень разгневались на него. But Prabhupada was cool. Но Прабхупада оставался спокойным. Then before leaving Montreal, Prabhupada once told me, "Okay, please call that gentleman." И через некоторое время, когда Прабхупада уезжал из Монреаля, он попросил меня позвать этого человека. I said, "Prabhupada, why do you want to see him?" Я спросил Прабхупада, почему вы хотите увидеть его? Prabhupada said, "Call him." Прабхупада сказал, позови его. He said, "I must have done something to him in my previous life for which he took revenge." Прабхупада сказал, должно быть, я что-то ему сделал в прошлой жизни, и он теперь ответил мне тем же. And he blessed him before leaving. И перед тем, как Прабхупада уехал, он благословил этого человека. So devotee is very forgiving. Поэтому преданные очень великодушны, они прощают. So Chaitanya Mahaprabhu told Rupa Goswami, avoid Vaishnava aparad. И Чайтанья Махапрабху сказал Рупе Госвами, избегай Вайшнава аппарат. Then he said, "Tate mali yatna kari kare avarana aparada hastira yachina haya udgama." The gardener must defend himself by fencing it all around. И затем он говорит, что садовник должен защитить этот росток, оградив его оградой. So that the powerful offenses, the powerful elephant of offenses may not come in. Чтобы вот этот слон оскорбления не мог ворваться туда. In other words, Lord Chaitanya told Rupa Goswami, if you want to avoid this mad elephant offense, keep yourself in the association of devotees. Другими словами, Господь Чайтанья сказал Рупе Госвами, что если ты хочешь защитить себя от этих оскорблений, будь всегда в обществе преданных. When the bhakti lata bead is growing, you must fence it by surrounding yourself with devotees. Когда растет бхакти лата, росток преданного служения, вы должны охранять его, окружив себя обществом преданных. If you surround yourself with good devotees, then you will not let the mad elephant offense destroy your bhakti lata bead. Если вы будете находиться в обществе хороших преданных, то очень малая вероятность есть того, что вы совершите эти оскорбления и что этот бешеный слон оскорбления разрушит росток преданного служения. Why? Почему? If you are in the association of good devotees and advanced devotees, then if you are committing a mistake, they'll correct you. Потому что если вы находитесь в обществе возвышенных преданных, хороших преданных, то в случае, если вы совершите оскорбление, какую-то ошибку, они исправят вас. In other words, a real Vaishnava. Five minutes. Anyway, you tell them I'll finish after 10 minutes. They should be not.
Jay, in other words, a real Vaishnava, he loves, he wants to protect committing Vaishnava prad. Другими словами, истинный вайшнав следит за тем, чтобы никто не совершал вайшнава аппарат и исправляет других людей, когда они совершают вайшнава аппарат. Real vaishnava, when he sees a fault or a weakness in someone, he points it out. И истинный вайшнав, когда видит в ком-то какой-то недостаток или какую-то ошибку, он старается исправить это. Normally we all love flattery. Обычно мы все любим лесть. Правда? If someone says, "Vamochan karasho priyadane," you like it. Если кто-то говорит, вы очень хороший преданный, нам очень нравится это. And someone says, "Prabhu, this is some defect in your chanting," then you get angry with him. Why are you pointing out my defect? As if your chanting is perfect. А если кто-то вам говорит, Прабу, вот вы неправильно повторяете, у вас что-то вы не то повторяете. Не так повторяете мантру, говорите, а что ты мне тыкаешь, как будто твое повторение совершенное, как будто ты совершенным образом повторяешь мантру. So we don't like being corrected. Нам не нравится, чтобы нас исправляли. Bhaktisiddhanta ji used to say, beware of flatterers. Но Бхактисиддханта ji говорил, что остерегайтесь льстецов. If someone's coming to flatter you, then you should get scared. Если кто-то начинает льстить вам, то вы должны остерегаться этого человека. So we have the opportunity of associating with those who are more advanced. Поэтому мы должны общаться с теми, кто более продвинут. Equally advanced. С теми, кто на том же уровне продвижения. And less advanced. И с теми, кто менее продвинут, чем мы. If we choose the association of those who are more advanced, then we'll make good spiritual advancement. Если мы будем общаться с теми, кто более продвинут, чем мы будем духовно продвигаться. Narada Muni in his previous life was serving in the house of a maid. Narada Muni in his previous life had the fortune of associating with advanced sages. Нараде Муни в его прошлой жизни повезло в том, что он мог служить великим мудрецам. He would eat the remnants of foodstuff that they would leave. Он ел остатки их пищи. And listened to their discourses. И слушал их беседы. For only 4 months a year. И это было всего лишь 4 месяца. In the rainy season. Во время сезона дождей. And he developed such great attachment to the Lord as a result of this association. И в результате такого общения он развил очень глубокую привязанность к Господу. The hunter, as reflected in the Chaitanya Charitamrita, got purified by Narada Muni's association. Chaitanya Charitamrita описывается как охотник, очистился благодаря общению с Нарадой Муни. So, to protect yourself from the mad elephant offense, keep yourself in the association of devotees. Поэтому, чтобы защитить себя от оскорбления бешеного слона, оставайтесь всегда в обществе преданных. Especially good devotees. Особенно в обществе хороших преданных. And if you do that, then there's a very good chance your mad elephant offense will not uproot your spiritual creeper. Если вы будете делать это, то есть очень большая вероятность того, что этот бешеный слон не вырвет с корнем росток вашего преданного служения. Hare Krishna. Today the prasad is on time. Сегодня прасад вовремя. And today our lecture started in time also. Сегодня лекция вовремя началась. Да? Okay, we'll just take few questions quickly, okay? Сейчас мы быстро ответим на несколько. Tomorrow we're going to start Chaitanya Mahaprabhu's instructions to Sanatan Goswami. Завтра мы начнем описывать наставления Господа Чайтаньи Санатани Госвами. Quickly. Вопрос. Go fast. Yesterday in the keep sitting, keep sitting. Yeah, we're finishing soon. Скоро мы закончим, подождите. Yeah. Yesterday in the lecture you said that as soon as you see this weeds developing with help of Guru Sadhu and Shastra, you should uproot them. Please explain how to do it. Please explain in detail how to do it. Well, when you see some weakness, you try to stop it. Вопрос. Вчера вы говорили, что как только вы видите проявление сорняков, анарт, вы должны сразу же с помощью гуру, садху и шастр вырвать их. Как это сделать? Let's say someone tells you, you're very fond of being praised. Если вы видите какие-то недостатки, какие-то слабости в себе, старайтесь избавиться от них, как
Например, вам могут говорить, что вам нравится, чтобы вас прославляли. Praise that you're a good devotee. Вы очень хотите, чтобы все говорили, что вы хороший преданный. So stop expecting praise. Поэтому вы, когда вы слышите это, вы должны перестать ожидать таких прославлений. Now I just want to say, we may not be able to answer all the questions today. We'll save them for tomorrow. Я хочу сказать, что мы наверняка не сможем ответить на все вопросы сегодня, поэтому мы их оставим на завтра. Okay, quick. What does it mean to be compassionate to less advanced devotees? How to practice it? How to put it in practice? Что означает быть сострадательным к менее продвинутым? Как осуществить это на практике? Compassion to less advanced means if you see someone less advanced, give him Krishna conscious knowledge. Сострадание к менее продвинутым означает, что если вы видите кого-то, кто менее продвинут, чем вы, дайте ему знание о сознании Кришны. Just like when you see a blind man on the street, you feel like catching his hand and putting him on the right path. Это подобно тому, как если вы видите слепого человека, который идет по улице в неверном направлении, вы ловите его за руку и направляете его в правильное направление. So do the same thing with less advanced people. Это то же самое относится к тем, кто менее продвинут, чем вы. Dear Guru Maharaj, what can be the reactions of the Guru apparat committed under the influence of the three modes, and what should one do to rectify this situation? Дорогой Гуру Махарадж, каковы могут быть последствия Гуру аппарат, совершаемых под влиянием трех гун? Что нужно делать, чтобы исправить это положение? Just rectify the apparat. Нужно исправить это, попросить прощения за это. And don't repeat it. И не повторять их больше. Don't make a habit of committing an offense, rectifying, committing an offense, rectifying. Главное, чтобы это не вошло в привычку, то, что вы совершаете оскорбление, затем просите прощения, затем опять совершаете оскорбление, затем снова просите прощения. Yeah. Okay. Is the mental offenses also considered Vaishnava Paradis? Считается ли вайшнава-апаратхи оскорбление в уме? In Kali-yuga you have a concession. В Кали-югу есть определенное послабление. You get saved from these mental offenses. То есть вот эти оскорбления в уме не засчитываются. But don't take chances with it. Но лучше с этим не рисковать все равно. Because if you mentally start committing offenses, then he'll also verbally start committing offenses. Потому что если вы оскорбляете кого-то в уме, то в конце концов вы это выльется в то, что вы будете оскорблять этого человека на самом деле, вы реально будете начнете оскорблять его. And when you verbally start, then physically. И если вы начнете оскорблять его словами, то потом в конце концов вы можете как-то действиями оскорблять его уже. So I'll stop now. На этом наша лекция заканчивается. Because the prasad is ready. Потому что прасад уже готов. And Triveni Mataji has made some cookies for all of you. And Triveni has made some cookies for you. Триveni сделала для вас печенье.